Привет! В этом видео буду хвастаться своими последними покупками с сайта Polish Molish. Очень долго я ждала электрона, еще с весеннего предзаказа. Пора уже было его вызволять к себе домой. И чтобы не так скучно ему было в посылочке, взяла в компанию несколько лаков из матовой коллекции. Сейчас покажу, какие. Итак, электрон тот самый. Sunrise сиреневого цвета. Желтый Мидсама, Купал 3 такой серо-зеленый, Иван да Марья какой-то малиновый. И очень много слышала положительных отзывов на сушки, поэтому взяла с ароматом манго и гибискуса. Также заметила, что на сайте есть масло для кутикулы, поэтому решила тоже прихватить заодно с ароматом арбуза и папайи. Также в посылочку всегда вкладывают пробнички крема для рук. Они очень легкие по текстуре, на лето в самый раз. И впервые в коробочке меня ждала открыточка такая приятная с флаконом и цветочком. Если бы еще она ароматно пахла, было бы здорово. Но нет, не заметила аромата. Светоотражающий электрон выглядит вполне себе нюдовым. И золотистый глиттер в нем не стандартного золотого цвета, каким можно его представить, а с грязным песочным подтоном. И вся прелесть этого лака в сине-фиолетовом шиммере Аврора. На ромашку нанесен в 3 слоя с родным песочным финишем. Странноватый, на мой взгляд, оттенок на любителя. Шиммер Аврора виден хорошо. И наверняка в маникюре с глянцевым топом он будет смотреться намного красивее. Но если наносить глянцевый топ, то понадобится 3 слоя. Чтобы не мучиться со слоями, нужно нанести слой граббера, который у Polish Molish также продается, либо слой матового топа, если нет граббера, и поверх добавить еще 1 слой глянцевого топа, желательно густого. И тогда уже поверхность будет действительно глянцевая. Хочу сказать, что у Масура цветные светоотражайки, они намного более гладкие и
с ними можно не заморачиваться, с этими граберами, матовыми топами. Достаточно просто слой густого топа нанести, и лак от Масура уже будет с глянцевой поверхностью. Рядом с электроном Sunrise, правее родной матовый финиш, а левее плюс слой глянцевого топа. С топом сразу розовый шиммер выходит на первый план. И изначально, когда я заказ оформляла, я была уверена, что буду на каждый лак из этой коллекции наносить глянцевый топ. Но в итоге, вот сейчас сравнивая, вижу, что мне намного больше нравится матовый финиш. Но вот у желтого, кстати, возможно, мне в глянце нравится больше. Там какая-то зеленца выходит. А вот в Sunrise мне матовый вариант нравится больше. Как-то роскошнее выглядит. Нежный и воздушный, как сахарная вата. Во флаконе такая красота, шиммер раскрывается еще красивее. Только что показывала со вспышкой и сейчас без нее. Сравнить, как оказалось, мне его не с кем. Нет у меня лака, похожего на него, чему я очень даже рада. А Мидзамма лак восторг просто. Еще на промо-свотчах он мне понравился, но когда я увидела его вживую, его яркость и этот насыщенный такой оранжевый шиммер, хотя в описании, по-моему, было, что шиммер красный, он затмил мне все остальные лаки с этого заказа. Не ожидала, что вот прям настолько сильно мне понравится. Очень яркий желтый, цвета прям таких цветущих в начале июня одуванчиков. Близок очень к неону, но нет все-таки. Хорошо, что предупредили, что лаки из матовой коллекции... Ух ты, именно на желтый чуть не села оса. Лаки из матовой коллекции очень быстро загустевают, и их придется наверняка разбавлять перед каждым покрасом. Поэтому, когда я увидела на горлышке флакона и на кисточке достаточно крупные такие сухие комки, меня это не испугало. И я решила, что вот на ромашку нанесу в таком же варианте, каким он был разлит во флакон, а дома уже перед маникюром буду разбавлять его. Купала 3, серо-зеленый с большим содержанием шиммера. И когда он ко мне только пришел, я даже немножечко расстроилась, потому что мне показалось, что с таинственным незнакомцем они будут один в один. И, кстати, во флаконе они кажутся очень даже похожими. Таинственный незнакомец намного светлее и даже ближе к белому, если сравнивать с Купалой. Но шиммер со вспышкой у них одного цвета, кажется. Какой вам понравился больше из них? Я вот честно даже не знаю, кого выбрать. Они же у меня оба. Зачем выбирать? На ромашке более наглядно. С глянцевым вариантом. Опять же шиммер выходит на передний план. Правее уже в 3 слоя. И он выглядит бледно-зеленым, серым подтоном. И вот рядом с ним уже с краю справа таинственный незнакомец. И вот о чем я говорила, ну реально белым кажется, да, на фоне Купалы. От Ивана Дамарьи были ожидания, что этот лак будет очень похожим на киноварь от Целонast. И вот со вспышкой, опять же, кстати, кажутся очень даже похожими во флаконе. Их объединяет этот ярко-розовый шиммер. Сейчас покажу отдельно, чтобы не отвлекал на киноварь.
По стеночкам я вижу лак немножечко уходящий в фиолетовый, ну точнее фуксию, а шиммер красно-розовый с золотистыми частичками, очень интересный. Просто удивительно, настолько разными они выглядят на ромашке. Крайний справа киноварь, он прям явный фиолетовый, а Иван да Марья розово-фуксийный. И по ощущениям в Иван да Марье шиммера розового больше, чем в киноваре. И здесь на ромашке мне тоже нравится больше в матовой версии. Так выглядит масло. У меня с ароматом арбуза и папайи. Оно в виде ручки, размером чуть меньше с ладошки. Вот так вот. Его здесь не так много, не написано сколько миллилитров. Но я думаю, максимум месяца на 2 при ежедневном использовании хватит. Вот состав, натуральный, здорово. И ярко выраженным арбузом пахнет. Очень летний аромат. Выдавливается через кисточку с ворсинками. Нанесла на руку. Жиденькая, но совсем чуть-чуть гуще водички. После распределения прям сразу впиталась, небольшой блеск жирненький остается, но ощущение легкости присутствует, не перегружает кожу, как бывают там плотные какие-то питательные кремы, а это масло. Здорово. Кутикула одобряет. И уже в другой день я решила доснять этот кусочек видео. Расскажу немножечко подробнее о топе сушки с ароматом манго и гибискуса. Она очень жиденькая, как водичка практически. И я нанесла ее поверх малины от Массера. Наносила за 20 минут перед сном, поэтому она молодец, справилась, никаких вмятин с утра я не обнаружила. Очень тоненьким слоем нанеслась, потому что жиденькая. Конечно, если выбирать, то мне больше нравятся густые топы сушки, такие как от X-Dance Sky, например. И еще мне не понравилось, что здесь такая кисть некрасивая, посмотрите, смотрит в разные стороны, поэтому неудобно наносить, придется обрезать эти ворсинки, потому что кисточки отдельной у меня нет. А по поводу аромата, вот именно в процессе нанесения очень хорошо пахло манго. И даже утром, когда я проснулась, получается спустя часов 5-6, аромат еще слегка присутствовал, но уже в середине следующего дня ничем не пахнет. Ну и ладно, мне не принципиально, мне главное, чтобы эта топ-сушка реально сушила лаки, чтобы можно спокойно накрасить и лечь спать, и проснуться без вмятин. Это самое главное. В макрорежиме электрон так засверкал сразу. Таким он будет выглядеть и в темноте. Заодно давайте поразглядываем шиммер. Не только на глянцевых типсах, но и на тех, что с матовым финишем. Вот в Sunrise я сейчас вижу, как розовый блик бегает туда-сюда. Мидзама с глянцевым вариантом я вижу, как бликует даже в зеленый слегка. Очень рада, что Купала 3 не совсем похож на таинственного незнакомца, потому что зачем мне 2 одинаковых лака в коллекции? А Иван да Марья просто горит своим розовым шиммером и затмевает даже киноварь.
И сейчас мне показалось, что его наверняка нужно сравнивать не с киноварью, а с квейзом. Но у меня нет квейза в коллекции. Интересно, с каким финишем вам понравились больше всего эти лаки? Мне однозначно с матовым. В своем телеграм-канале Begir the Nails я недавно провела опрос, и большинство из вас проголосовали за матовый вариант. Интересно, согласны ли вы с большинством? Буду ждать вас в комментариях. И если вы до сих пор еще не подписаны на мой телеграм-канал, то обязательно подписывайтесь. Там много новостей, публикую свои маникюры, какие-то видео, покупки. Begir the Nails. Жду вас там и здесь тоже. Всем большое спасибо за просмотр. А мы, как обычно, увидимся в следующем видео. Пока!